Чупчик, Чупчик, зря ты сюда залез. Слезай давай. Не могу, мне страшно, и я боюсь высоты. Согласна. Миссис Лизя! Кто меня звал? Это я, Ева. Что тебе надо, внученька? Прочитала книжку и хочешь отдать? Не слушали вы мои крики? О, да, Чупчик залез так высоко. Может, тебе помочь? Да, мне помогите, пожалуйста. Ну ладно, ради этого готовы вы вылезти из своего гнездышка? По-моему, она уже вылезает. Такое ощущение, что неважно, а может она беспозвоночная? Я не знаю, мы таких зверей в школе не проходили. Чупчик, Чупчик, быстрее. Я порвалась. Ладно, но у вас есть еще один шанс. Какой? Раскататься и... Да. Опа. Найди, пожалуйста, мои глазки. Так, вот один, вот второй. Молодец. И теперь мне надо обратно запихнуть. Глазки вот сюда вот положи. Ой, зачем? Ну, они как бы придают мне человечность, да. Но сейчас я такая, как я всегда была. До этих пластиковых глазок, пока их не нашла. Так они пластиковые. Ну, а что ты думала? Я обычная лизунка. А лизунки все такие. Вот, наконец-то я пришла в человеческий вид. Спасибо, тетя Слизя. Не благодарите. Это моя обычная работа. Так ты спасатель? Да.